Другого нету, хитрый. Ну пускай. Я уже знаю, что это можно плавать целые сутки, сгореть с 3 носами и толку никакого. А что ты еще хочешь? Зверям свидетельствовать? Ангелам или кому? А это что? Да кого он не постыдился? Перед самыми врагами Христа он не постыдился. Ну да. А враги Христа, их отец сатана, понял? Пчелы это. Крестились. Ну я знаю. Это, кстати, вот это. Когда ты к нему подходишь и начинаешь все образы, понимаешь, объяснять, Все фиксирует. Это что за человек, а? Белое, красное, розовое. Я не все фиксирую. Господь все фиксирует. Не я. Вы меня с кем-то перепутали. Надежда Васильевна. Зорник такой. Я кое-что запечатлеваю на память. Вот они не ели, и поэтому... Ну, видишь, как на свежем воздухе-то. На свежем воздухе-то как хорошо у нас. В 10 раз лучше. Да, конечно, еще бы. Уже. Прекрасно. И на воде. Вот. Да я вижу. Все. Слава Христу. Тут у нас колодец вот здесь вот был, водой залило. Тут было 40 сантиметров, а сейчас 2 с лишним метра. Ну, мы несколько лет поднимали медленно. Сразу ты не сделаешь, рассыпется. Я-то как том, что ты говорил, не договорил. Игорь! Я понял, что это Игорь, пересядь туда, там дыма нету. на колени только упал, мне тоже потрясение. Начал уже молитву читать. Я, как бы поведуюсь, он уже заканчивает читать молитву. А ты до этого уже произнес мысли все? Ну да, я каждый раз произношу. Ну, то есть я там стоял и... Как перед Христом. Да, конечно. А он свидетель живой. Брат, видишь, что? Наснимал. О, Игорь приехал. Через слова прощайтесь с людьми. Степан, Марина. Уже все дымит. Куда чашки поставить? Чашки куда поставить? А что у вас чашки? Чашки дали, взяли с собой. Там где-то все кухни. Он об убийстве Будем в дыму. Женатые они. Старший женат, младший еще учит. Это одно другому не мешает. Ну, вроде девушка есть, от меня скрывает. Если Потому что боится. Как батюшка крестил? Нет. Не я же крестил. Да, это. А где Николай? Все спорил, он и перестал спорить. Нет. Закон у него это только начало. Я ему сказал, это у тебя только верхушечка, которую ты показал, ты не знаешь. Ему приоткрывает, Он еще и все он перевел, все больше пожалуйста. начинает в себе видеть изъян. Он не читает толкования. И очень вот такого. каждая То есть исповедь это берет именно и так всё должна это работать. Нет, совесть и
совесть и Что? Я вообще не лицо я удивился просто. Она ко мне подходит, она меня не узнала. Нет, я вижу, что знакомое лицо. А я подумал, Вячеслав нас видел уже, я бы его остановил. Никто не думал, что казахи. А я потом спрашиваю Олега, говорю, когда они приехали? Они говорят, Уже наконец в службу попали. И уже не стали ничего. Братья, ну встаньте. брат, давай. так они пускай троем, потом всем видят. Брат, ты поставь самое. Свою. Все, далее присоединяйтесь. Другие братья. Фотографируйся, подержу. пока Иди. можно. Вас нету. Я подержу. Знаете, тихо. Так нет, я сейчас встану, ты снимай. Снимай. Игнат Тихонович, идемте. Да. Вы снимаете, продолжайте серединку. Серединку. Добрый вечер. Я сделаю, сестра, я отправлю. Отойди, не мешай. Хорошо. Так куда-нибудь нажми. Сестра, а сами-то идите тоже. Идемте. Вы сначала братья. Игнат Тихонович, сюда смотрите. Ученики Игнат Тихонович. Камеры, телефоны. Эта фотография делай несколько раз. Она пойдет, может понять книгу. Много раз делай. Надо срочно набирать фотографии. Я 6 фотографий Давайте делаю. вот сюда станем на фоне этого. Солнышко, смотрите, Огненного какое солнца. Давайте я тоже сфотографирую. Давай сюда. Ну сама иди с левой стороны встань. На, держи, ладно. Смотри, слева. Это где лево? Вот лево, она не знает, где лево, где право. Вот обноте. Так, внимание на счет. Давай, может, Сюда, вперед. брат. Давай. Давай ты. Владимир, давай, идите к нам. Вниз садитесь. Все, Александр, иди сюда. Они не войдут сюда. Вот, Володя, рядом. Давай, все, иди сюда. Смещаемся. Профессиональный. Делай запасные. И все перешлешь мне. Сейчас все на телефон. Давай. У нас для книги мог пойти, если получится хорошо. Лука пришел? Эй, компот не наступи. Нам нужно Да, чтоб не 96 страниц фотографий. Для книги переиздания Христова православия. Вот. Сейчас, Повсюду бегут. Иван, Давай. вот брат Ян, иди. Вот лучше Садись вниз. этим лучше. Другого-то не закрывай. Брат Николай, давай сюда. Вон еще один. Подожди, брат. Иван еще не успел. Ты куда? Сюда, Так сюда. ты куда Вот, лезешь? я Ты вот. вот сюда становись, рядом, чтобы видно было. Он высокий. Георгий, ты пониже. Повыше. Внимание! Собирайте уже, подожди, собирайте. Они еще бегут. Что ж такое делать? Давай. Наклоняйтесь вниз. Это надо общую делать. Все входят там. Так, наверное, не вмещаемся, да? Смещаемся. Смотри. Ближе. Ты смотри на камеру, брат. На Вячеслава. Много сделал, много. А что-то у тебя ничего Так, не ну что, вылетает. когда? Птичка не вылетает. Когда мусики это начнется. Брат, ты был там сейчас на фотографии? Да. Брат, ты себе скачал? Что ты? Так, братья, теперь я задаю загадку. У меня кто соберут, то 2 недели
получилось, она лежала. Вот сами в группе. Я по кассету, ну, немножко стационарно, все равно все звонит. Особенно 5. Да, только поставь. Это будет следующий вопрос. Какой главы? Авраам, да. Или с 9, а может быть и с 8. Ну давай. Все? Все? Что, когда петь начнут? Строительство в Вавилонской башне. В 11 главе. А в 12 говорится про Авраама. А когда говорится о том, что в жертву принес сына своего, хотел, ну, внес на в какой главе? А? Это синий пароходик посреди чаши с маслом. Ну, какая глава? Да. Когда Авраам приносит в жертву Исаака? Есть слова. А ты в группе Какая глава? 18. Не угадал. А можно угадать, да? Я туда Нет, скину нельзя. 5 слов, которые... Надо знать. Лен, получилось? Или позвоните или смс? 22 глава. Да, 22. Да, много глав. Передать тебе Немного это другое. Я задам. Кто в Библии помолился и сразу умер? Неплохо. Великолепно. Великолепно. Ну, этот, наверное, Симеон. Ну сколько букв имеет? Стефан. А, ну этот, Юра, который справа. Нашли что-то сегодня, нет? Нет, все, они уже там. Главное, там ключ дома. Загадки загадывать еще рановато. Я интересно. У него все, что надо. А, ну это который здесь поет, да? часть песен, которые в прошлый раз пели, я их поставил. А скажи, в какой главе это было и какая книга? Это крапива вместо дров, да, Тоби? 12? Нет. Ну почему? Это. Ой, думаю, Да, там угли. Да, то есть варилка. Ну, типа того. Как печка, короче. Ой, сюда я уйду. Где не пойду? я немножко показал, что это надо библейский. А где вот Надежда подставляет постоянно. Давай поставим. Ну ладно. У нас и тем более Надя, она самая брат, это начало хорошее. Мелодия знакомая. Ты аккуратнее тут бегать. Ой, солнышко опять закрылось. А, так там она не христианка. Там музыка. Тут часть только песни. Надя, да. Вот и список. Не могу С понять, этого надо почему, начать. почему не поют-то. Ничего. Пароли по-французски слово. Сядем все для пения. Должен, да? Возглас такой. И 7 минут, на 7 минут все замерли. Ты должен сказать нам. Джури Мар после еще. Ладно. Не поет, значит надо что-то другое поснимать. Дядь Вова, зачем дым нужен? Объясни. Чтоб комаров не было. Что, пройти надо? Нет, я просто снимаю. Пока не поют. Пришел как
Надо же самое первое подряд все пить. Что вы листаете? Вот листаю, кого-то листаю. Как первый начали, поехали. Чудесный день. Благодаря Николаю у меня уже все открыто. Чудесный день начинается, и солнце играет в лучах. Природа вокруг пробуждается, сияет счастливый звезда. Свою кровь, я хочу, чтобы всем стало ясно, что такое святая любовь. За ночи светлую зарю я за тебя благодарю, за то, что отдал за меня свою кровь. 20 век. Перед тобою предстаю, я его, я воспою, тому, кто дарит мне любовь, вновь и вновь. Разгромлены силы темные, и дьявол повержен во мрак. Победой Христа вдохновленные, имеем мы радость в сердцах. Пролил Иисуса прощение, свобода от тяжких оков. Крещение души возрождение, вечнее очищение грехов. За ночи светлую зарю, за все тебя благодарю, за то, что отдал за меня свою кровь. Я пред тобою предстаю, я аллилуйя воспою, тому, кто дарит мне любовь вновь и вновь. Сияющий свет воскресения открыл мне, расчистил дверь. Сегодня есть время спасения, о, друг мой несчастный, поверь. Земная жизнь продолжается, но все же подходит к концу. А Божья любовь не кончается, приди же скорей ко Христу. За ночь светлую зарю я все тебя благодарю, за то, что отдал за меня свою кровь. Я пред тобою предстаю, я аллилуйя воспою, тому, кто дарит мне любовь вновь и вновь. Тому, кто дарит мне любовь вновь и вновь. Надо, конечно, чтобы слова повыше были. Да, потому что братья не видят. Да? А он меняет, да? А братья слышат раз больше. Надо в 2 или 3 экземплярах, есть ли? Братья и сестры, можно объявление сделать насчет молочки? Я Володе скинула это аудио, ну ему некогда, видать, смотреть, что сливки, творог, я не в состоянии вам сделать, потому что молоко запирает. Кому надо, у Инчуков можно будет купить. А ну масло, как обещала, там все. Молоко как Сметану нет. Я говорю, что молоко заберу. Под церковными куполами небо синее-синее, я иду под моими ногами, кровь пролегла, родимая. Синим светом далеким светится небо звездами озаренное, и легко
душе моей верится, вечный рай, где живут спасенные. Синим светом далеким светится небо звездами озаренное, и легко душе моей верится, вечный рай, где живут спасенные. В синем небе поют херувимы, сердце рвется счастья и радости. Для меня этот мир любимый, полон света, добра и власти. Синим светом далеким светится небо звездами озаренное, и легко душе моей верится, вечный рай, где живут спасенные. Синим светом далеким светится небо звездами озаренное, и легко душе моей верится, вечный рай, где живут спасенные. На земле моя жизнь окончится, пролетит незаметно, как птица, но мне очень-очень хочется за Россию всегда молиться. Синим светом далеким светится небо звездами озаренное, и легко душе моей верится, вечный рай, где живут спасенные. Синим светом далеким светится небо звездами озаренное, и легко душе моей верится, вечный рай, где живут спасенные. Ух, как я. На двоих. Мебель сломали. Что такое? Спаси Христос, поваров накрывающих, нужно говорить. Славить Господа, Не ударилось ничего? Твоему Не ударилось? возвещать утром милость Твою, и так и твою везде. Ты возвеселил душу мою, я Тебе, Господь, хвалу пою. Дела мои величи, мой Отец, Ты мой Творец. Ты мой Творец. Ты возвеселил душу мою, я Тебе, Господь, хвалу пою. Дела Твои велики, мой Отец, Ты мой Творец. Возвожу мои очи к горам, возношу мои руки к небу. Я познал, что Господь есть Бог, и на земле, и в небесах. Ты возвеселил душу мою, я Тебе, Господь, хвалу пою. Дела Твои велики, мой Отец, Ты мой Творец, Ты мой Творец. Ты возвеселил душу мою, я Тебе, Господь, хвалу пою. Дела Твои велики, мой Отец, Ты мой Творец.